Это моя философская позиция. Ну, Почему? Да, я не Потому что идет искривление логики. логики. Хор незаконно посажен неправильно квалифицированного статья. И чтобы вы знали, полчаса назад, когда я узнал об этом в милиции, я сказал, вы делаете неправильно. Потому что не надо это было переквалифицировать какую статью. Понятно. Потому что по этой вы сказали то, что сказал я чтобы вы это знали. А Второе, Я, Я услышал мнение депутата Областного совета, потому что есть депутаты одного сорта, есть депутаты второго сорта. имели право депутаты выставить вопрос?

Ви це знімали, то скільки сесії зривалися? Це чого не раз. Можна я ситуацію, яка внутрішнього. Ну, будь ласка, давайте я за Байданською готувалася раніше. Чотири рази не приходили депутати на сесію. Ми Значить, цим головним лікарем, яка очолювала регіонал, все чисто. Не було кворуму, значить, і потім на 6 число зібрали кворум, і щоб не пустити громадськість з туди, оце все відбулося. Так що візьміть, проаналізуйте все чисто і от поховиняйтеся в документах. Так должно було бути правильно. Ні, давайте зачитаю, що ми на Майдані прийняли. Більше. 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 Ви голосували за цю цьому? Не, не перебивайте. <ула> Треба <приходити> було приходити голосувати. Якщо ви не ходите на Майдан. Так <клес> должна було би бути нормальна його. А, на антимайдані. Захотели депутаты поставить вопрос о недоверии главе областного совета? Они имеют это право сделать. Захотели граждане прийти на сессию? Они должны выбрать тех, кто должен там прийти со размер размером-размером зала и должны были спокойно зайти. Но, опять-таки, нужно соблюдать все стороны вопроса. Я еще раз повторяю. Я не венечанин. Я смотрю на ситуацию со стороны. Я понимаю, какая вот здесь история Винницы, связанная с Петром Алексеевичем Порошенко, с господином Гройсманом и так далее. Но я еще раз повторяю, что я смотрю на ситуацию сверху и вижу, что была, с одной стороны, мне показалось, что задача была в том числе и в интересах, извините, я честно скажу, главного то, что сессия не прошла и корум не собрался, это было ему пользу. Я не могу судить, я не знаю, в хорошем Как раз-то его. я три раза, три раза, а Я за то, чтобы по итогам этих всех событий каждый получил то, что должен получить. Убили милиционера. Тот, кто ударил милиционера, должен ответить настолько, сколько там. Ударил милиционер незаконно и не пустил. Должен он за это отвечать. Ударил сотрудник охранного ареста, он должен отвечать. Все должны за это отвечать. Я поэтому хочу, чтобы было создано вместе с милиции, Проанализировал все фото-видеозаписи, определил, кто, где, когда кого бил. И вот этот список, вот по хорту, нету видеозаписи, что кого-то бил, до свидания. Значит, за избиение его обвинять нельзя. Если обвиняют его в организации массовых заворушений, 274 статья, тогда должны быть прямые показания участников, что он сказал, идите туда, давайте это здание Нет таких показаний, Поэтому, еще, прошу, давайте не будем заниматься взаимными обвинениями, я говорю только об одном. Что? У нас должно быть цивилизовано все, и не надо делить людей на сорта. Благодаря тому, что начался делить на сорта в 2004 году, по телевизору показывали первый, второй, третий сорт. Вот и заложили тогда то семя войны, которое сейчас реализовывается. Игнат уже погибло около пяти тысяч человек. Поэтому я еще раз предлагаю, то, что человек был в какой-то партии, если он не совершал преступлений, его нельзя за это обвинять. Потому что у нас каждый по Конституции может быть в той партии, которую он может быть. И дальнейшая политика, извините, популистская, с рассказами о том, что кто-то равный, кто-то нет. Симоненко, на мой взгляд... Нехороший человек. И если будут вопросы по причинам уголовной ответственности, надо привлекать. Но заявлять, что и объединять всех нельзя в одну целое. понимаете? Мы постоянно развешиваем друг на друга в языки и сталкиваются лбами люди. То по вопросам языка, то по еще каким-то вопросам. Этого не должно быть. Нужно стремление к единству. Но единство основано на законе и справедливости. Я за закон, я за справедливость. Я поэтому еще раз повторяю, что мы сегодня с выбранными вами представителями изучим часть видеозаписи, наработаем схему сотрудничества с милицией для того, чтобы вводить данный момент. В том числе, конечно же, я считаю, что вы должны в эту руку входить как грамотная адвокат. Но, еще раз повторяю, криком тут дело не решишь. Зачитыванием, то, что у тоже не Нужно сейчас вместе всем показать всей власти нашей стране, что нужно в Виннице дать оценку справедливую. Иначе это все будет перерастать во что? В Третий Майдан будет перерастать. Звери, звезда, гроздья, народного гнева, на Януковича. Хотя все, говорят, нет, никогда Майдана не будет. После Ющенко и Тимошенко никто не захочет Нет, вышли. Поэтому я еще раз объясняю. Нужно все вопросы рассматривать. Мы это сделаем. Так, давайте. Я уже прошу слово очень давно. Я хочу, я хочу два слова рассказать в принципе истории немножко нашего э, Винницы. В Виннице существует так называемая партия Винничан. Мы ее называем Банда Винничан. Она сегодня прорвалась к власти в Украине. Речь идет о чем? Речь идет о том, что эти ребята поверили в безнаказанность. Они при любой власти, какая была, они всегда перекрашивались. Они поняли одну вещь. Нужно грабить и вовремя делиться. И таким образом они при любой власти они были востребованы. Особенно им повезло, конечно, с регионалами. С регионалами они тут спелись так, что Гройсман создал свою партию «Совесть Украины», в которой он забрал 90% голосов. Мы понимаем, как партия региона делала выборы, и Гройсман поддержали, они Гройсмана поддержали, он таким образом смог полностью обладеть, так сказать, горисполкомом. Сегодня, думайте, о чем идет речь. С бюджета э, города выделяются депутатами, принимаются решения. Выделяется э, частное охранное агентство, так называемое ГИПАК, которое тут же охраняло. Э, э, муниципальная, которая, за, муниципальная полиция принимает решение. Это выделяются деньги, содержатся эти э, бандиты за счет бюджета города. Это раз. А Второе. Бюджет. Это те ребята, которые били здесь людей, э, здесь не пускали 6 декабря. Это, это же охранная фирма. Переодетая, Пере, переодетая да в шевроны они оделись, военные, это, это два. Потом они же, это гепард служба, бьет людей на всех мероприятиях, которые сегодня они проходят мероприятия против застройки стадиона школьного. Они же бьют, приезжают и бьют бабушек и дедушек. Это сегодня, эта ситуация дошла до абсурда. Они поняли так, что они монополизировали сегодня Винницу и, Винец и Винницкую область. Ага. Они сегодня сделают. Они очень просто. Сегодня они расставляют кадры все. Сегодня а кто их выбрал? <как> а думаем, Булу, школы, то есть кончилось партия регионов. Они вовремя никто не выбирал. Они на сегодняшней фальсификации занимаются выборов всех, это которые проходят у нас. Все выборы фальсифицированы, начиная с э, выборов самого Гройсмана, который рассказывал, что у него 90% э, людей за него. И это неправда. Все сегодня, сегодня ситуация, почему народ возмущен и до, доведен до отчаяния? В том, что не, сплошное бранье, сплошное. На любом, каждый шаг. Вы вдумайтесь что сделала власть, когда захотела оставить э, э, начальникам цека они сделали из коммунального предприятия решением э, исправил ошибку регистратор решением сделали это государственное э, предприятие в одну секунду он взял это и принял решение они, э, идет война не то что за э, э, свыску или еще э, за кого то идет война между людьми и э, взорвавшимися чиновниками которые Просто обалдели уже от, от своей э, безнаказанности. Вот о чем идет речь. 6 декабря, это частности. В этой ситуации есть один только выход. И мы вам очень благодарны за то, что вы приехали. Нам сегодня нужно выявить виновных всех, кто, за, кто дал команду милиции выступить, кто выставил кто Ягуар. Кто? Э, Кагуары, два с пулеметами приехали во двор облденадминистрации и стояли здесь во дворе. Против Ваняки. кого? Автозаки. А Кто дал команду? Президент. Кто дал команду милиции не пускать? Э, это, это все нужно выяснить и, на, и наказать. Иначе доверия между людьми и милицией не будет. Никому. И не будет контакта, и не будет веры. И будет, и, и, и вы правильно говорите, будет третий Майдан. И будет он уже, вот э, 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 за два месяца я вам хочу рассказать, сегодня проводятся акции в городе, я думаю, вы их отслеживаете. Свобода политвязням. Вы знаете, какая акция. Вчера, вчера, вчера <соцкого> топ топ, э, топ, э, были свободы политвязням и круто. Но э, за неделю до этого проводилась акция э, это самое Свободы Политвязня. Вешают уже на столбах чучело порошенко и гройсмана. Сегодня весь город исписан, списан, что банда у власти. Вы должны понимать, что сегодня доведена ситуация до предела. И если 5 числа Харта не выпустят 50 килограмм веса у пацана, ему меняет 8 человек, он побил. Но это смешно просто. 8 спецназовцев, Людей... Бесит. Просто бесит то, что обманывают да. нагло, цинично да, да, людей. До тех пор, пока вот эту ситуацию сейчас хартом не решат, не будет никаких э, э, доверия, не будет какого, никакого согласия. Нужно ситуацию решать. Пока и, и очень спасибо вам, за что вы приехали. Да. Мы очень надеемся на то, что мы найдем общий язык. И, э, и начнем строить эту власть. Потому что да. сегодня... Нету власти. Сегодня есть банда, которая залезла на трон.